Сегодня приехали помочь гражданам и самому городу, и самим себе защитить город от этой расистской твари. Помогаем, чем можем. Поехали сегодня, пытались дать но не взяли по медицинским причинам. Приехали сюда. Знали, что тут на песках куча людей, много людей помогают, собирают для города. Все. Вот приехали, помогаем. Вся Україна це одна людина. Немає тут ні востоку, ні центру, ні западу. Вся Україна це одна людина. І ці люди це показують кожний час, кожну хвилину, кожну годину. Бачите, діти, жінки, чоловіки роблять всі, навіть інваліди. Тому що ми захищаємо нашу землю. сегодня вышли помочь в укреплении обороны города. Я здесь родился, живу всю жизнь и не хотим, конечно же, отдавать наш родной город, поэтому все дружно собрались, кто чем может помогает, укрепляем. Здесь и старики, и молодежь, и дети даже замечены. Занимаемся доставкой транспорта, работает очень много техники, не хватает нам финансов на топливо. Все скидываемся, перекидываем на карточки, все равно не хватает если... можете чем помочь, вот есть реквизиты. Есть все чеки на заправке, которые все заправляемся. Все под отчет. Все под учетный. Абсолютно. Никакая копейка, в другой никуда не идет. Тримайся, разом ми переможемо ворога. Він не зможе панувати на нашій землі. Це наша земля. Ми тут народилися і будемо її захищати. Слава Україні! Героям слава!